Шота Ростовини, витязь игровой шкуре. Вступление. Тот, кто силою своею основал чертог вселенной, ради нас украсил землю красотою несравненной. Животворное дыхание даровал он твари бренной, отражен в земных владыках лик его благословенный. Боже, ты единый создал образ каждого творения, укрепи меня, владыка, сатане на посрамление. Дай гореть огнем Меджанура до последнего мгновения. Не карай меня по смерти за былые прегрешения. Лев, служа Тамар царице, держит меч ее и щит. Мне ж певцу, каким деянием послужить ей надлежит. Косы царственной агаты ярче, лалов жар ланит, упивается нектаром тот, то солнце лица зрит. Воспоем Тамар царицу, почитаемое свято, дивно сложенные гимны посвящал я ей когда-то. Мне пером была тростинка тушью, озеро агата, то внимал, моим творением был сражен клинком булата. Мне приказано царицу славословить новым словом, описать ресницы, очи на лице агату бровом, перла уст ее румяных под рубиновым покровом, даже камень разбивают мягким молотом свинцовым. Мастерство, язык и сердце мне нужны, чтоб петь о ней. Дай мне силы, вдохновение, разум сам послужит ей. Мы прославим Тариэла, утешителя людей, трех героев лучезарных, трех испытанных друзей. Сядем, братья, и восплачем о несчастном Тариэле, скорбь о нем копьем печали, рани сердца мне доселе. Это древнее сказание я, чье имя Руставили, нанизал, как цепь жемчужин, чтоб его стихами пели. Страстью любви меня Меджанура этой повести склонила, так кому подвластной рати для меня светлей светила. Роженной ею во сердце я горю в огне горнила, коль не жалится светила, ждет безумного могила. Это повесть из Ирана, занесенная давно, по рукам людей катилась, как жемчужное зерно. Спеть ее грузинским складом было мне лишь суждено, ради той, из-за которой сердце горестью полно. Ослепленный взор безумца, к ней стремится по неволе сердце, сделавшись Меджануром, в отдаленном бродит поле. Пусть она спасет мне душу, предавая плоской боли, как воспеть мне трех героев, если сил не станет более. Что кому дано судьбою, то ему и утешение. Пусть работает работник, воин рубится в сражение. Пусть безумствуя влюбленный познает любви лишения. Не суди других, коль скоро сам боишься
поношения, стихотворства, род познания, возвышающего дух, речь божественная с пользой услаждает людям слух. Мирным словом упиваться может каждый, кто не глух. Речь обычная, пространна, стих же краток и упруг. Испытанием и находцу служит дальняя дорога игроку. Удар искусный, если мяч рассчитан строго. Для певца же дело чести, ширь стихов, богатство слога. Он и сам коня осадит, увидев, что речь у Бога. Если вдруг стихотворение, речь становится невнятна, присмотреться стихотворцу и полезно и приятно, увидав свою ошибку, он попятится обратно и геройский мяч ударив, победит неоднократно. Кто 2-3 стишка скропает, тот, конечно, не творец, пусть себя он не считает покорителем сердец, ведь иной, придумав глупость, свяжет рифмою конец и твердит, как мол упрямый, вот искусство образец. Небольшой стишок, творение стихотворца небольшого, не захватывая сердца, незначительное слово. Это жалкий лук в ручонках у стрелочка молодого. Крупного зверей боится, бьет зверушек бестолково. Мелкий стих подчас пригоден для пиров, увеселений, для любезности веселых, милых шуток, развлечений. Если он составлен бойко, он достоин одобрений. Но певец лишь тот, кто создан для значительных творений. Надо, чтобы стихотворец свой талант не растощал, чтоб единственно любимой труд упорный посвящал. Пусть она в стихах искусных пламенее, как кристалл, удостоится созвучий музыкальных и похвал. Той, кого я раньше славил, продолжаю и гордиться. Я пою ее усердно, мне ли этого стыдиться? Мне она дороже жизни, беспощадная тигрица. Пусть не названная мною, здесь она отобразится. Если любовь высоких духом, отблеск высшего начала, то дать о ней понятие языка земного мало. Дар небес она нередко нас, людей преображала и терзала тех несчастных, чья душа ее залкала. Объяснить ее ни в силах, ни мудрец, ни чародей. Понапрасну пустословы утомляют слух людей. Но и тот, кто предан плоти, подражать стремится ей, если он вдали страдает от возлюбленной своей. Называется Меджнуром у рабов тот влюбленный, кто стремится к совершенству, как безумец иступленный. Ведь один изнемогает к горним высям устремленный, а другой бежит красоткам, сластолюбец развращенный. Должен истинно влюбленный быть прекраснее светила, для него приличная мудрость, красноречие и сила. Он богат, великодушен, он всегда исполнен пыла,
где мне все того природа этих доблестей лишила. Судьбе любви всегда прекрасна, непостижна и верна, ни с каким любодеянием не равняется она. Блуд одно, любовь другое, разделяет их стена. Человеку не пристало путать эти имена. Нрав Меджинура постоянен, нищета он благодею, верен он своей любимой и скорбит в разлуке с нею. Будь любимая сурова, он и так доволен ею, мимолетных поцелуях я любви не разумею. Не годится звать любовью шутки взбалмошные эти, то одна у ветра гона, то другое на примете. Развлекаться столь беспечно лишь дурные могут дети. Долг Меджинура, если нужно, обо всем забыть на свете. О влюбленного Меджинура свой единственный закон, затаив свои страдания, о любимой грезит он. Пламенеет он в разлуке, беспредельно исступлен, подчиняется смиренно той, в которую влюблен. Тайну раненного сердца не откроет он другому, он любимую позорить не захочет по-пустому. Он свои скрывает чувства, он к ее не ходит дому. Он за счастье посчитает эту сладкую истому. Трудно верить человека, коль о милый он бормочет, сам себе он вред приносит. Что ж, он попусту хлопочет, чем он милую прославит, если тут же опорочит. Почему он сердцу милой причине страдания хочет? Не пойму я, чем придворство привлекает сумасброда. Если он не любит деву, разве нет ему исхода? Почему же ее он хочет запятнать в глазах народа? Но злодею злое слово слаще сахара и меда. Плач Меджинура о любимой украшение не вина. На земле его скитания почитают издавна. И во душе его, и во сердце вечно царствует одна. Но толпе любовь Меджинура открываться не должна.